Как вам понравилось у нас? Понравилось? Действительно. Вы учитесь в России, да? Я знаю, что в разных вузах, да? И в разных регионах России. Я не буду скрывать, я посмотрел какие-то бумажки, справочки, но меня удивило, что люди из совсем жарких стран, по-моему, вы извините, в Сибири где-то у нас учатся, да? Там холодно. Или нет? Главное тепло одеваться, как у нас говорят в Сибири. Вот. Надеюсь, что в России вам нравится, и учеба идет на пользу, и исхожу из того, что и здесь на фестивале вам понравилось. Условия были нормальные, хорошие, вам все вас устроило? Да? Здорово. Заботиться, как для своих детей. Конечно, у нас же, вы знаете, традиция такая, что у нас гость, он к нему, гостям, особое внимание всегда. Ну, на самом деле, это в традиции очень многих стран мира. Да. Это правда. Гость всегда на первом месте. Поэтому там, где вы учитесь, вы не просто гости, там вы полноправные участники процесса. Ну, а здесь все-таки вы гости, и мы старались создать условия, чтобы молодые люди могли между собой свободно общаться, могли друзей новых найти, может быть, партнеров для каких-то общих совместных дел на будущее. Надеюсь, нам это удалось. Надеюсь, что это получилось. Отлично, понимаем. Спасибо вам большое. Здравствуйте, Антон Пашков, Росмолодежь. Никто не хотел кого-то перещеголять, все строили одно большое дело. А поколение создано, кажется, практически все. И в-третьих, это, наверное, одна из немногих выставок. Может возникнуть вопрос, почему аэропорт? Здесь все наполнено метафорами. Здесь очень серьезная конкуренция. Везде, естественно, по разным странам разным, везде был солидный конкурс. Еще за полгода. Очень стекло, особенно теплые страны. Но я мало об этом позаботился. Один из павильонов регионов. Сначала приехали, тут нет снега, потом начали говорить, а где же снег? Мы их позвали, здесь были мастер-классы по палаткам. Это была такая зона Крыма. Или на русском языке изданную, в смысле, ту, которую он читает, ту, которую он хочет на разных языках. И мы, конечно, почти 6 тысяч книг получили в качестве подарка. Это, конечно... Естественно, ни одного этого названия никогда не слышал. У нас в Петербурге не так много разнообразия, но мы тут описываем. Борец бледно-желтый. Мы вот... Что такое борец? Фестиваль без, собственно, того, что пережили за последние 10 лет жители этих регионов. И все понятно, что происходило. Становится понятно. Советы нас из регионов участников приехали.